Всем добрый день, в работе Гранта, пробег 70 тысяч, посторонний шум двигателя, будем разбираться. Итак, двигатель разобран, дефектовка произведена. Сначала у нас перекладка 4-го цилиндра, поршень 4-го цилиндра. Блок будет расточен в ремонтный размер. Вот именно поэтому мы двигатели собираем под 183 мотор. В этих поршнях 189 моторов очень маленькая юбка, и они страдают перекладкой. После переделки таких проблем нет. В данном случае будем собирать под родной поршневой. Так как переделка обходится намного дороже, попросили сделать минимальными затратами. Колембал в размере, ГБЦ претензий нет. Отправляем блок на расточку и начинаем сборку.